Здравствуйте. В чем причина? Нет звука, есть раст. Вот. При осмотре через лупу я обнаружил вот ТДК, вот ножка, вот она, треснула пайка, и трансформатор блока питания, уже выход, вот здесь вот, некоторые тоже треснули. Пропаяем и посмотрим сейчас, что с ним. Вот видите, все работает, звук есть, изображение есть. Марка Ericsson, вот такая вот, 1435. До свидания, всего доброго.